Всем привет! Это новый хоррорец. Это метель. Пробуждение, недоступно. Что это такое? Не понял. Начать. Начинаем. Все. Будем пугаться. Меня зовут Ярослав. А можно пропустить? Дорога шла через небольшой лес. Впереди виднелись вдруг, что в лесу кто-то хочет взять за мной. Подумал я. О, Господи. О, Господи. А кто он в комнату зашел? Когда у нас игра начнется? Кто-нибудь скажет? Ну, все, наконец. Все, вроде бы как, что у нас тут? Что у нас тут? О, отмычка. Что нам этой отмычкой? Опача, вот это что ли нужно отмыкать? О! Я с тобой помню. О, веревка. Можем ее взять? Что это упало? Пожарный шкаф. Ключ за стеклом. Огнетушитель. При пожаре разбить стекло, взять ключ, открыть шкаф ключом. О, Господи. Ничего, это не переворачивается. Ну вот, что это, пасхалочка. Да. Что у нас тут? Меня зовут Макс, мне 23 года. Вчера вечером 13.01.2012 меня похитили. И сегодня я проснулся уже в этой комнате. Какой-то сумасшедший маньяк закрыл меня в железную клетку. Что там дальше? В железную клетку. И издевался надо мной. Очень холодно, я хочу есть, пить и свалить отсюда поскорее. У меня получилось открыть клетку. Пока маньяк ушел в другую часть дома, я вылез из клетки и начал осматривать комнату. В попытках найти другой выход, входная дверь заперта, но здесь еще есть дверь в ванную комнату. У меня получилось взломать терминал, и я смог открыть дверь в ванную комнату. Пароль — это год моего рождения. Совпадение или я играю в чью-то игру? В ванной комнате я нашел секретную комнату с лифтом. Сейчас я дописываю эту запись и иду
поднять этот лифт. И на нем уже спуститься в какой-то туннель. Я уверен, там будет выход. Да, прикольно. Ух ты, молоток. Что этим молотком... Опа. Я понял. Стрёмно. Меня он током шибанул. Вот ты маньяк сраный. Психопат. Все, у меня сломалась отмычка. Дверь с электрическим замком. А что мне нужно сделать этим ключом? Что тут? Тут есть молоточек. Надо было закрыть все. Блин. Ого. Декабрь. Ага, лампочка какая-то. Ключ зажат тисками. Что я еще тут могу найти? Где что находится? Что, он туалет что ли сделал? При пожаре. Разбить стекло. Взять ключ. Открыть шкаф ключом. Возьмите огнетушитель. А дальше все размыто. Дальше я не могу почитать. Может, тут есть где-то какая-то пасхалочка? Ага. И мойте. Включим как-то.
Где еще? Ты можешь где-то лежать, висеть? Вообще-то больше ничего не вижу. А, здесь? Хотя нет. А где? Я не понял. Стоп, это либо я тупой, или тут нету чего-то еще. Ящик замка. О! Тут изолента. Так, нужно закрыть ящичек. Скорее всего, изолента мне нужна для вот этого. М. 1, 2, 3, 4. Вы гляньте, реклама. Очень интересно. Вот так вот. Все. Лифт, дверь. Открыть. Дверь открыта. О! Нифига себе. Крутяк. Где? О, я не отображаюсь в зеркале. Прикольно. Что, сбежать в окно? Не, можно сбежать в окно? А можно руками не выгореть? Можно в него ударить камушком? Что тут такое интересное есть? Ну, я смотал тут проводик. Я могу тебе включать эту фигню. Могу открыть дверь. Открыть. Могу зайти сюда. Посмотреть на какое-то странное пятно на земле, на полу. Я могу сюда залезть? Я не могу сюда залезть, жалко. Тут дофига паутины. А просто что, я не могу открыть крепкую цепочку? У меня есть этот.
Чё я не могу? А чем мне ее надо? Нормально вообще. Кислота. Нифига себе. 74-ку. Кто-нибудь объяснит? Вообще, как я должен это сделать? Вот что это такое? Что это такое? Коробка, коробки какие-то. Дверь остается открытой. Понимаешь, я должен что-то отпилить. Но что я должен отпилить? Мне кто-нибудь объяснит? Что нужно отпилить, чтоб я смог открыть это? Что мне отпилить? Я только могу открывать, закрывать. Отпилять мне что? Нечего пилять. Ладно. На сегодня это видео подходит к концу. С вами был Ярослав. Всем спасибо за просмотр. Поставьте лайки. Всем пока-пока.